Всем привет! Вы на канале Дело мастера боится. В этом видео я покажу, как заменить ремень генератора на автомобиле ЗАЗ Таврия Славута. Ремень генератора у меня фирмы LCA. Эта фирма более-менее надежная и недорогая. На самом ремне есть его маркировка LA10 на 725 AVX. Мой старый ремень генератора уже изрядно износился, потерся, поэтому необходимо его заменить. В первую очередь с помощью головки на 17 необходимо открутить регулировочную гайку на генераторе. Теперь с помощью отвертки большой или монтировки необходимо убрать натяжение ремня. Для этого вставляем его в это отверстие и двигаем в эту сторону до упора. Вот видно, что натяг ремня исчез, и можно теперь его снять. Слегка сдвигаем, прокручиваем генератор, как на велосипеде цепку снимать начинаем с краю. Как видите, ремень уже изрядно потрепан и в какой-то момент может просто лопнуть дороги. Необходимо срочно его заменить. Новый ремень гладкий и эластичный. Теперь необходимо его одеть на шкив распредвала и на шкив генератора. Направление здесь роли не играет. Сначала одеваем на шкив распредвала его. И после этого надеваем на вал генератора. Вот. Все на своем месте. Теперь осталось натянуть его, и работа будет завершена. Теперь необходимо с помощью все той же монтировки сдвинуть генератор так, чтобы ремень был натянут как струна. Вот ремень натянулся, и после этого начнем затягивать гайку регулировки натяжения ремня. Я подожму монтировкой и затяну гайку. Натяжка ремня генератора должна быть такой, чтобы при надавливании пальцем по центру ремня с усилием примерно 10 кг он отклонялся на 1 см. Окончательную натяжку ремня вы определите при движении машины. Если он слабо натянут, он будет свистеть. Теперь заведем двигатель и проверим, не свистит ли ремень. Как слышите и видите, ремень генератора при работе не свистит, значит он установлен и натянут правильно. Вы были на канале Дело мастера боится, смотрели видео о том, как своими руками заменить ремень генератора на автомобиле ЗАЗ Таврия Славута. Пишите свои замечания, комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока!